Студия «Припять-2025» представляет роман Юрия Семецкого «Мама». Исполняет автор. Часть 14. Костер. Вышагивая по лесу, Серега сначала проиграл в голове разговор с Флайером по поводу его мутаций. Прокрутив все возможные варианты развития новых правил, Серега не нашел ярко выраженных отрицательных моментов. Ему даже стало смешно, что он так сильно испугался, что он теперь мутант. На сегодня планов особо не было, точнее планы были, но не было уверенности, что хватит сил, тем более уже вечерело и скоро стемнеет. Серега решил по приходу озадачиться изучением инструкций на датчики и камеры, чтобы завтра с утра их установить. Неизвестно как, но размышления перевалились на географию, и появилось несколько вопросов, на которые было сложно дать однозначные ответы. Его теперешнее жилище находится в низине, имеющей форму почти правильной восьмерки. В нижнем, более крупном круге, почти в центре, симбиот. В верхнем, тоже почти в центре, чертов танк с его гипнотической сферой. Вход, по крайней мере общеизвестный, на территории этой низины, один, через туннель обвалившейся шахты. Боковой штольни Тушкана. На территории низины точно одно семейство кабанов и одно плотий. Это то, что он точно видел. А кто еще и сколько? Если водопой один, то это довольно легко выяснить, установив камеру на водопое. Прежде всего беспокоил вопрос реальных хищников, типа кровососов. 3 он уже убил. Сколько осталось? Где живут? Мясо плоти получше мяса кабанов, но их вроде всего 3. Убив кабана, сразу съесть все не получится, и туша однозначно завоняется. Убить мелкого придется убивать и большого, поскольку папаша явно захочет отомстить за смерть потомства. Серега, занятый своими размышлениями, и не заметил, когда шагал до тоннеля, и его размышления были прерваны очень знакомым брейком и пизом. Ускорившись, Серега через минуту уже был на месте побоища. Стая тушканов противостояла 3 сноркам. А говорили, их уже не осталось. Снорки были уже изрядно потрепаны, но и убитых тушек тушканов валялось немало. Стрелять в кучу малу однозначно зацепить тушканов, хозяев туннеля. По той же причине не бросишь гранату. Гранату? И есть же одна граната пугающего действия. Серега снял с шеи жестянку с куском сала, загнал патрон в ствол ружья и навесом кинул банку в центр побоища. Все пошло, как ожидалось. Мелкие маневренные тушканы разлетелись мгновенно, освобождая линию огня. Серега выстрелил прямо в голову вскочившего от испуга на ноги снорка. Быстро передернув затвор, сталкер загнал 2-ю порцию дроби в шею. Переводя ствол на уже убегающего, прихрамывающего мутанта, Серега выжил спуск 3-й раз. Дробь пошла как раз в то место, откуда растут ноги, и эти ноги слегка оторвались от земли. Снорк начал разворачиваться и, получив дробь в голову, замер. Через секунду он дернулся, пытаясь встать, но тут же рухнул на живот. Где-то метров 5 ломал кусты 3-й, но Серега решил за ним не гнаться. Атака отбита успешно. Подобрав банку и одев клон снова на шею, сталкер посмотрел в сторону туннеля. Вожак стоял во 2-м ряду своего войска и внимательно наблюдал за человеком одним глазом, повернув голову. Серега поднял руку в приветствии и, отходя назад, сделал приглашающий жест. «Кушать подано». Главарь ответил не сразу. Видимо, он не мог понять, почему человек напугал и их этой круглой штуковиной, от которой ноги сами бегут, не касаясь земли. Серега демонстративно спрятал банку под свитер и еще раз поднял руку в приветствие. В этот раз вожак ответил. Он поднял обе передние лапы вверх и приподнялся на задних. 2-й жест приглашающий есть.
Тушкан неначально взвизнул, и стая побежала к еще подергивающимся телам снорков. Постояв немного и дождавшись, пока из тоннеля выскочит последний тушкан, Серега направился к темноту прохода. Но ему преградил путь вожак, но явно не для драки. Чего тебе? Непроизвольно спросил сталкер, даже не задумываясь, что его не поймут. Тушкан повизгивал и, делая пару шагов к лесу, тут же возвращался. Чё ж ты хочешь? Серега сделал пару шагов назад. Вожак отступил и снова начал свои метания в сторону места сражения. Теперь точно стало понятно, что его зовут. И Серега медленно пошел за вожаком. Добежав до первого трупа своего соплеменника, Тушкан обошел его, развернулся и, положив передние лапы на трупик, начал его есть. Мне надо было увидеть, как вы друг друга жрете. Удивился Сергей и начал разворачиваться. Тушкан завизжал, и Серега снова повернулся к нему и присел на колено. Да я знаю, что вы мясо едите. Мне что с того? Уже начал повышать голос Сергей. Тушкан все так же держал тело поверженного, и только теперь Сергей обратил внимание на то, что вожак не откусывает, а лишь имитирует, что он ест. Чё за хуйню ты тут творишь? Серега терялся в догадках. Видя бездействие человека, Тушкан, видимо, тоже начал раздражаться. Он несколько раз невысоко подпрыгнул и снова начал имитировать поедание. Еще до конца не понимая, что от него хотят, Серега протянул руку к грызуну. Тот отошел назад и, поджав передние лапы, наблюдал за человеком. Сталкер взял труп Тушкана и поднес к своему рту и начал показывать, что он откусывает кусок. Вожак подпрыгнул, и Серега готов был поклясться, что грызун в восторге. Ёб твою мать. Ворвалось у Сереги. Его пригласили на ужин. Тушканы пригласили на ужин человека. Им пофигу, что это их братья. Им важно, чтобы тот, который им помог расправиться с врагами, не остался голодным. Они не предложили снорка, они предложили своих погибших. Мысли начали обонять друг друга. Снорк ест тушканов. Тушканы едят снорков. Значит, сталкеру предложили то, что едят похожие на него снорки. Какая сложная и одновременно простая логика. И она есть у грызунов. Поднявшись на ноги и держа пушку в руке, Серега еще раз показал, что он кусает, и поклонился вожаку. Тот повернул голову другим глазом и коротко кивнул. После этого грызун повернулся и побежал к общему пиршеству. Серега шел по туннелю, неся за шею трупик Тушкана, и голова человека самопроизвольно делала непредсказуемые кивки. Мысли роились в голове с такой скоростью, что, казалось, они стукаются о череп изнутри, вызывая покачивание головы. Он в зоне уже почти 2 года, но ни разу не задумался о взаимоотношениях местного зверя между собой. Простыми звериными инстинктами это объяснить невозможно. Тут явно есть система, и о ней он не знает абсолютно ничего. С момента его появления здесь, в зоне, ему внушали, приводили множество примеров того, что местная среда враждебна. Каждая тварь норовит сожрать человека, и в выборе способов поедания абсолютно не стесняется. На самом же деле зверье имеет правила и соблюдает их. Правила водопоя, правила поведения на тропе, правила совместных битв, которые он только что увидел. Рассказать кому не поверят. А нужно ли рассказывать? Люди сюда пришли за тем, что считают для себя сокровищем, и наверняка начнут эти знания использовать, чтобы добывать эти сокровища более эффективно. И местное население наверняка от этого пострадает. Но с кем из мутантов можно договориться, а с кем нет? Это предстоит выяснить. И выяснить опытным путем. Пока ясно одно, и вспоминая все стычки с местными мутантами, Серега приходил к выводу, что максимально выраженная агрессия у снорков
Эти нападают независимо от ситуации. Кровососы. Да, опасны, сильные, имеют повышенный метаболизм и, как следствие, всегда голодны. Они нападают, чтобы просто питаться. Но в качестве обедов отдают предпочтение людям. Видимо, это прописано на генетическом уровне. Но ведь он сам видел, как они напали на собаку. Ведь собака первая напала на них. На этот вопрос ответ уже не найти. Да, точно, они могут обходиться без людей. Он видел труп собаки с высосанной кровью на границе рыжего леса. Что можно противопоставить голодному животному, которое в несколько раз сильнее тебя? Других вариантов пока не видно, и остается только бронебойное оружие. Возможно, позже найдется другой вариант, а пока ради собственной безопасности и безопасности Собакевичей лучше валить их без особых колебаний. Подойдя к водопою, Серега все-таки решил намочить ботинки. Пальцы на ногах уже вдуль скрутились, и ступня хоть вроде как и заживает, но ныть начала. Серега вошел в воду до щиколоток и нахмурился. Водичка-то холодная. Дождавшись, пока ноги хорошо промокнут, сталкер решил немного отдохнуть. Сняв рюкзак и достав камеру наблюдения, Серега принялся изучать, что за инструкции ему прислал привратник. Минут через 10 камера была уже смонтирована на ближайшем дереве, и свежеустановленное приложение уже показывало картинку на ПДА Сергея. На удивление, качество картинки было на высоте. Серега решил уточнить, во сколько рубликов ему эта красота обошлась. Камера компактная, даже двухкратный оптический зум есть. Настраивается легко, может до 120 кадров в секунду снимать. В общем, очень даже хорошая камера. Отрегулировав угол захвата и время задержки включения-выключения камеры, Серега взвалил на спину рюкзак и, держа чейзер в руках, вышел на тропу. Кабан с выводком из 5 поросят и свиноматкой, идущей последней, преградили ему дорогу. Серега тут же отметил, что это второе семейство, и могут быть проблемы. Наведя ствол ружья прямо в глаз кабану, непроизвольно пощупав банку с салом под свитером, Серега направился прямо на мутанта, искренне надеясь обойтись без крови. Кабан задрал свой хрюкальник вверх и тщательно внюхивался, не сводя с человека глаз. Свиная мамаша по камышам обошла потомство и стала рядом с папашей, пригнув голову к земле. Расстояние сокращалось, Серега уже начал нервничать. Уйти – значит показать свою слабость. Ввязаться в бой – с большой вероятностью быть покалеченным, а может быть и убитым. До кабанов уже 2 метра, а они стоят. Серега придавил приклад ружья сильнее к плечу, не понимая, почему сало не работает. Метр. 1 метр до 2 монстров, килограмм по 400 каждый. Еще шаг вперед, и Серега упер ствол ружья в лоб животного. Кабан смотрел, не моргая, время от времени пофыркивая. Свиноматка начала обходить Серегу по камышам и, призывно хрюкнув, позвала за собой молодняк. Тот, чутко по свежей прогалины, оставленной мамашей, обошел сталкера и направился к водопою. Кабан фыркнул, обдавая Серегу содержимым своего носа. Благо запасов там было немного. Серега умнее ничего не придумалось, как плюнуть кабану в морду. Кабан вздрогнул. Серега сильнее наловил стволом на лоб, и кабан начал пятиться. Через несколько шагов он отошел в сторону, уступая дорогу более упрямому животному с непонятной холодной палкой. Молодец. Похвалил Серега кабана и улыбнулся. Проходя мимо, сталкер положил перед его хряком тушку тушкана, которую нес до сих пор, и думал отдать своим подопечным. Но тут момент важнее – показать, что не испугался, и показать, что ты не враг. Отвернувшись к кабану спиной, Серега направился к норе, но все его внимание было направлено на звуки сзади. Кабан несколько раз потянул громко носом, и вскоре чавканье перемешалось с хрустом косточек грызуна. Сергей ухмыльнулся. Уже второй раз он встречается с кабанами, и абсолютно все остаются живы.
Но непонятным остается вопрос, почему кабан не отреагировал на сало. Нащупав банку за пазухой, Серега остановился и еще раз ощупал свитер. Это не был вязаный свитер. Точнее, он был похож на вязаный, но это была синтетика и довольно плотная. Задрав подол свитера, сталкер его внимательно осмотрел. Блин. Это охотничий свитер из специального материала, очень плотно прилегающий к телу и не пропускающий запах охотника. Полезная вещь, когда идешь на животину с повышенным нюхом. И этих животных в зоне полно. Сделав еще пару шагов, Серега опять остановился. Получается, что Тушкана и его узнали не по запаху, а по внешнему виду. Достав ПДА и войдя в сталкерскую энциклопедию, Серега принялся пролистывать информацию о тушканах. Да, зрение у них оказалось на высоте. Отмечалось, что свежее поколение тушканов видит гораздо лучше своих прародителей и даже цепляет часть инфракрасного спектра, что в темноте позволяет хорошо различать теплокровных. Значит, крысеныш запомнил лицо во всем видимом для него спектре. Очень интересно. А узнает он его, если отпустить бороду? Нет, бороду Серега отпускать не будет. Ее надо чесать, мыть, подстригать хоть иногда. Да и насекомые могут завестись. 3-5-дневная щетина – это максимум, который он может себе позволить. Подойдя к меченому дереву, Серега положил банку с остатками сала между оснований веток и направился домой. Подходя к норе, сталкер услышал возню, рыки и топк. Было понятно, что детвора резвится. Надо будет сетки маскировочной купить, да обтянуть 5 метров вход в нору. Че я раньше об этом не догадался? Впрочем, вряд ли дотащил бы. Размышлял Серега, едва слышно продвигаясь вперед. Ему хотелось посмотреть, чем таким интересным они заняты. Бух прямо на входе норы грыз Костомаху. Дайна и Герда проводили чемпионат по вольной борьбе. Бинар сидел, задрав голову вверх, и рассматривал облака. Инди, положив морду на передние лапы, дремал. Туп что-то остервенело выкапывал. «Гав!» Серега аж подпрыгнул и, резко оборачиваясь, схватился за ружье. Широко улыбаясь, сзади него стоял Гуди и усердно вилял хвостом. Напугал. Хорошо получилось подкрасться. Молодец. — сказал Серега, деланно улыбаясь и опускаясь на колено. Он старался не думать о пульсе, который бешено стучал даже в ушах. Он сильно испугался, но вида подавать не хотел. Не прошло и секунды, как вся орава натянулась на сталкера в приветственных облизушках. Дождавшись, когда ритуал приветствия закончится, и вытирая лицо от щенячьих слюней, сталкер погладил каждого. Там есть еще что кушать? — спросил Серега, представляя яму, в которой складывал тушканов. Сразу несколько картинок показало, что недоеденное было сложено в ту же яму и присыпано землей. Хорошо, молодцы. Новую игру хотите? Серега кинул взглядом подопечных. Щенки несколько раз терялись, и их недоумевающие морды вызвали у Сергея улыбку. Латки. Игра называется «Латки». Один водит, остальные убегают. Тот, который водит, гонится за кем-нибудь. Если догнал и коснулся, то тот, которого он коснулся, становится водящим. И теперь он гоняется за остальными. Понятно? Переспросил Серега, хотя сам понимал, что как-то коряво он себе это представлял в воображении. Такая простая игра, но как ее объяснить? После второго объяснения малышня попробовала, но получилась толпа на толпу. Сталкер похвалил малых, но объяснил, что гоняется один, а не все за всеми. И спустя 15 минут правила стали понятны, и игра пошла. Серега довольно ухмыльнулся. Чем сильнее детки устанут, развлекаясь друг с другом, тем больше времени у него будет заняться делами. Но делами заниматься никак не хотелось. Серега устал. Худели ноги, спина, руки.
Сделав последнюю корректировку в правилах, ограничивающих размеры игровой площадки, Серега переобулся в первую пару ботинок. Развесил постиранную одежду и обувь. Первым выдался Бух. Толстяк хоть и довольно быстро бегал, но лишний вес его уморил. Он подошел к сидевшему на земле сталкеру и улегся рядом. Быстро дыша, вывалив язык на бок, малой время от времени облизывал свисающие из щек слюни. В конце концов он поднялся и пошел в нору попить воды. «Много не пей, я сейчас молоко разводить буду». Тихо сказал Сергей, мысленно представляя, что он собирается делать. Бух остановился, обернулся и завилял хвостом. «С утра поставлю датчики и займусь поилкой», — решил Серега, наблюдая за игрой щенков. Они правильно поняли смысл игры, и сталкер с интересом наблюдал за ней. Было любопытно смотреть на то, как неповоротливые, неуклюжие в спокойном состоянии щенки мгновенно превращались в быстрых маневренных бестий, чья скорость реакции не раз удивила Серегу. Поднявшись на ноги, Серега направился к норе, взяв чашку и полез набирать в нее воду. В свете фонарика их лужица была кристально чистой. Вода держалась на одном уровне. Серега внимательно осмотрел камень. Мелкие, едва заметные струйки стекали по камню в лужицу, и как раз на верхнем уровне Серега разглядел трещину в камне, в которой уходили излишки воды. Значит, поилку можно расширить и углубить, но не сильно. Мало ли что. Вдруг ниже будет такая же трещина, и вода будет уходить в нее. «Утро вечером мудренее», — подумал Серега, и, набрав воды, начал выбираться из микропещеры. Высыпав остатки порошка и закинув на пол в рюкзак, Серега пошел на улицу. Малышня уже устала, в игре остались Дайна, Ерда и Гуди. Топ и Инди уже лежали рядом с Бугом и пытались отдышаться. «Чё, мои хорошие, легкий ужин и спать. Скоро стемнеет, так что успокаиваемся и отдыхать», — сказал Сергей, ставя на землю чашку с еще вращающейся после размешивания жидкостью. Уговаривать никого не пришлось. Малышня с удовольствием начала лакать молоко, а Серега открыла банку тушенки. Само собой, ребятки оправились быстрее сталкера и теперь внимательно наблюдали, как Серега жует свой ужин. Дождавшись, когда сталкер притопчет очередную пустую банку, детвора начала с ним заигрывать. Видимо, сразу спать не получится. Решив играть хладки, Серега понял, что ошибся. Он не мог догнать даже неповоротливого Бога, не говоря уже об остальных. Побегав за щенками минут 5, сталкер окончательно выдохся и объявил, что он сдается. Усевшись на входе в нору, человек наблюдал, как малышня носится друг за другом. Время от времени спорит, но о чем Серега не понимал. Отдышавшись, Серега слегка улыбнулся. И если вдруг он вернется на Большую Землю, и у него спросят, чем он там занимался, то он абсолютно не соврет, если скажет: «Да ничем, собаганил». Да, пиликнул, уведомляя о получении личного сообщения. Открыв сообщение, Серега увидел каталог золотоваров. Отписав «спасибище», сталкер начал изучать содержимое каталога. Он уже отметил несколько мечей, но, подумав, удалил их. Мяч к лесу, конечно, интересно, а если он не полетит в аномалию и в порыве погони не заманит за собой собаку. 3 упаковки собачьего шампуня от блох, несколько веревочных игрушек. И все, фантазия кончилась. Всякие жевалки не нужны, тут есть покрепче жвачки, которые эта малышня в муку перетирает. Добавив несколько видов витамин, Сергей отправил заказ привратнику. Совсем скоро начнет темнеть, и, немного поколебавшись, Серега все-таки решил сложить костер. Малышня к тому времени уже почти успокоилась. Догонялки стали гораздо медленнее и заканчивались легкими борцовскими упражнениями. Серега поднялся и направился искать те сухие ветки, которые он притащил сюда в первый день знакомства с этим семейством. Гуди посмотрел на человека и, догнав его, поднял голову вверх. Он уловил мысли о том, что Сереге нужны ветки.
но не понял зачем. Серега представил, как он рубит саперской лопаткой ветки и складывает костровище. Затем появляется огонь, от которого идет тепло. Он даже не успел до конца додумать свои объяснялки, а вся банда уже начала стаскивать к норе сухие ветки. Серега улыбнулся. Если им костер понравится, то со сбором дров проблем возникнуть не должно. Наломав тонких сухих веток, сталкер сложил небольшую кучку и, подсунув под нее кусок джинсовки, пропитанной селитрой, поджег его. В первые минуты костер малышне не понравился. Они отошли от дымящих кучи на пару метров. Но все равно с интересом наблюдали за Серегиными стараниями раздуть огонь побыстрее. Огонек начал уверенно разрастаться, и Серега, подкинув еще несколько веток, направился в нору за котелком. Сегодня на ночь будет чай. Уже войдя в нору, сталкер обернулся. Малышня начала приближаться к танцующим языкам пламени. «Оно может больно укусить», — произнес Сергей, представляя, как из костра выскакивают зубы и кусают слишком близко подошедших щенков. Малышня как один уставилась на человека. Набор картинок понять было сложно, поскольку говорили сразу все. Однако Серега догадался, что спрашивают, зачем он посадил здесь кусачее животное. Серега решил пока этот вопрос оставить без ответа. Взяв котелок и сползал за водой, он прихватил с земляной полки пару пакетиков чая и пригоршню кубика сахара. Посевшись возле костра, Серега протянул к нему руки. Мозг словно взорвался от количества картинок. Как же неудобно, когда нет интонации. Это вопросы, сообщения, утверждения. Серега начал медленно раскладывать в голове, что такое огонь и для чего он нужен людям. Как им пользоваться, чтобы не возникло пожара, когда огонь становится бесконтрольным и выжигает все, до чего может дотянуться. Серега объяснял, что костер для людей хороший помощник. Он согревает, позволяет готовить пищу, получить немного света. Прокручивая все это в голове, Серега и не заметил, что Герда удалилась. Через несколько секунд Дайна встала и направилась ей вслед. Реша на то, что его лекция неинтересна, Серега начал более детально продумывать, как безопасно пользоваться огнем. Но его мысли осеклись. Из кустов Герда выволокла тушкана. Она ходила до схрона. А Дайна тащила ветку, видимо, для имитации шампура. Крайне неожиданно. Что оставалось делать? Серега раздел тушкана, вырезав потроха. Серега сложил их в целлофановый пакет. Обрезав лапы до первого сустава, он отдал обрезки Боу. Остальные были сыты. Заострив ветку, сталкер напнул на него тушку тушкана и, подкинув в костер еще немного веток, соорудил из более-менее подходящих пародию на треноги. Закрепив тушку над костром, Серега уселся, объясняя, что теперь нужно ждать. Малышня зачарованно наблюдала за костром, время от времени подходя к нему ближе, до ощущения тепла. Герда, припав на передние лапы, несколько раз гавкнула, усердно виляя хвостом. Она явно хотела подружиться с этим языкатым существом. Но существо ее игнорировало, продолжая неспешно увеличиваться в размерах, еще дальше отодвигая звучающиеся сумерки. Тушкан уже начал пузыриться, и по округе пополз запах жарящегося мяса. Новый запах заинтересовал детвору, и она уже начала коситься на тушку. Бух каждый раз после втягивания воздуха носом облизывался, словно запах оседал у него на щеках и носу. Дайна улеглась возле ног Сергея, и у него в голове рядом появилось две картинки. На одной был только что убитый грызун, на второй тот, который сейчас был над костром. После того, как он пожарится, он станет мягким и другого вкуса. Догадавшись, о чем его спрашивает, начал объяснять Сергей. В голове же у себя он представлял, как щенок ест сырого и жареного тушкана. И на то, чтобы откусывать жареного, нужно не так сильно жевать и тянуть, отрывая мясо.
Объяснить, что такое изменится вкус, Серега не сумел. Ходившая вокруг костра Герда, встав напротив человека, посмотрела ему в глаза. В голове закрутились куски мяса кровососа, тушканых, нога маленького поросенка, крысы и человек, который не может их есть. Он кусает, но не может откусить. Да, Кивнул головой Сергей. у людей слишком слабые зубы. Они не могут есть сырое мясо. Людям его нужно либо жарить, либо варить. А уж грызть кости — это не для этих зубов. Говоря последнее, Серега продумывал о кастрюле, в которой кипит вода с мясом. И он туда высыпает крупу. Вид каши щенку заинтересовал, но каково на вкус Сергей опять не смог объяснить. В голове снова закружили сине-желтые картинки, но Серега не решился объяснять физику огня, что такое температура и как все это влияет на свойства живых и мертвых организмов. Тем временем тушкан уже начал браться черноватой корочкой, и сталкер решил, что этого достаточно. Он убрал от костра ветку с жареным трофеем и опустил тушку на траву. Бух вполне предсказуемо мотнулся носом жареного тушкана и с коротким визгом отскочил, удивленно вытаращив глаза. Серега знал, что тот обожжется, но не останавливал его. В любом случае ожог будет не сильным, а вот личный опыт запомнится навсегда. Кроме этого, он на своем языке сможет понятно объяснить, что это такое остальным. Оно должно полежать на траве, и тогда перестанет кусаться. Улыбаясь, начал объяснять Серега. Сразу нельзя, ни тебе, ни мне, будет больно. Стараясь не касаться руками, чтобы не обжечься, сталкер, орудуя ножами, порезал тушкана на несколько кусков, чтобы быстрее остыло. Не сказать, что для человека запах был вкусным, тем не менее отдаленно пахло жареной курицей. Усвоив урок, Бух каждый раз подходил ближе, но медленнее, стараясь понять, горячо или нет. Наконец он решился лизнуть ближайший к нему кусок грудинки. Все, включая Серегу, смотрели на его реакцию. Бух облизнулся еще раз, но уже более плотно приложился к жареному мясу. Щенок уже раскрыл рот, чтобы взять жаркое, но Серега решил его предупредить. Еще рано. Оно внутри еще горячее. Нужно еще немного подождать. Бух аккуратно подцепил кусок зубами и, отойдя в сторону, улегся. Пристроил мясо между передних лап и начал усердно его нализывать. Остальные, выбрав себе по куску, отошли в сторону. Сергей ухмыльнулся. На земле осталось бедро, передняя лапа и голова. Но голову он не разгрызет, а вот бедро попробовать стоит. Во-первых, он покажет, что он действительно это ест. Так сказать, личный пример. А во-вторых, надо приучать себя к пище, которую он может добыть самостоятельно. Когда собаки вырастут, торговцам уже так просто не сходишь. Конечно же, они уже понимают, что он уходит ненадолго, видимо, поэтому их приучила их настоящая мать. Однако все равно таскать с собой большой запас консервов – это тяжеловато. Мясо хоть и прожарилось, но все равно было жестковатым, но вполне жевабельным. Отрывая тонкие полоски мяса, Серега неспешно их пережевывал, не отрывая глаз от танцующих языков пламени. Бух, расправившись со своей долей, теперь стоял сбоку от Сереги. Его взгляд влиял от Серегиного лица до головы тушкана. Серега понял, что он хочет, но решил выждать реального вопроса. Наконец толстяк решился. У сталкера в голове появилось два коротких диафильма. На одном голову тушкана есть щенок, на втором сталкер. Бери, кушай. Улыбаясь, разрешил Сергей. Улыбка замерла на лице человека. Откуда они знают, что большим надо больше пищи? Их мать делила так добычу. Бух благодарно вильнул хвостом, удалился, неся голову в зубах. Сталкер все больше и больше убеждался, что о мутантах ни он, ни подавляющее большинство сталкеров не знает ничего. Видимо, это была какая-то жестокая традиция – убивать все, что не похоже на человека.
Впрочем, и себе подобных люди отправляли к праотцам ничуть не меньше, чем мутантов. Доживав мясо с бедра, Серега бросил косточку Богу. Сергею хотелось узнать впечатление щенков от жареного, но он не смог сформулировать вопрос. Костер уже прогорал, и Серега придвинул к него краю котелок с водой, сразу объясняя, что люди любят горячее. Такая пища дает им больше сил. Они довольные, бегают и прыгают гораздо быстрее и выше. Для примера он напомнил ситуацию, когда без горячей пищи он чуть не умер, находясь в плену аномалии. Было еще несколько вопросов о том, как люди отличаются от собак, зачем людям одежда, обувь. И пока вода грелась, Серега даже разулся и показал свои ноги. Кожа мягкая, любая ветка может ее проткнуть. В зубах на пальцах подушки, кожа твердая. Проткнуть такую довольно трудно. А учитывая, что это не совсем обычные собаки, то, скорее всего, сделать это очень сложно.